Всем привет, вы на канале Мисс. Сегодня мы нарисуем дракона Барс и Вепрь из мультфильма «Как приручить дракона». Погрузитесь в мир рисования вместе со мной. Эскиз я уже набросала, а как я это сделала, вы увидите в конце видео. Скачайте эскиз из описания под видео, распечатайте его и рисуйте вместе со мной. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, пишите комментарии и подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить следующее видео.